Обзор главных событий дня вашему вниманию представляет информационная программа «Новости» в студии Насиба Гулямова. Добрый вечер. Уважаемые телезрители, представляем вашему вниманию текст поздравительного послания лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона по случаю Дня государственной независимости Республики Таджикистан. Дорогие соотечественники, искренне, от всей души поздравляю всех вас с 29-й годовщиной великой даты в новейшей истории нашей страны, то есть Днем государственной независимости Республики Таджикистан. Желаю каждому жителю нашего государства благополучия, счастливой жизни, успехов, удач, свершений. 29 лет назад наш народ обрел государственную независимость и приступил к возведению своего национального государства. Начало независимости и первые шаги на пути строительства независимого таджикского государства пришлись на очень сложный период в истории нашего народа. По вине предателей и недругов таджикской нации и их зарубежных покровителей, наш только что обретший независимость Таджикистан получил остро чувствительный удар в результате навязанной гражданской войны. В период, когда мы даже еще не имели символы своего независимого государства, а наш народ делал первые шаги на пути независимости и свободы, предатели Родины, то есть те, кто продали свою честь и совесть, втянули Таджикистан в водоворот политического противостояния и вооруженных столкновений. Враги, предатели таджикской нации и недруги таджикского государства намеревались при помощи оружия, путем запугивания и жестоких убийств навязать нашему народу чуждую культуру и мировоззрение и создать в Таджикистане исламское государство. В результате этого в стране воцарились беззаконие и хаос, парализовались органы государственной власти. Более 1 миллиона наших соотечественников стали вынужденными беженцами. А за короткое время погибли десятки тысяч наших невиновных граждан, в том числе женщины, дети и пожилые люди. В результате войны десятки тысяч детей стали сиротами. Матери и женщины вдовами, и многие остались без крова. Самым страшным последствием навязанной войны было то, что угроза исчезновения с политической карты мира молодого таджикского государства и распад таджикской нации стали горькой реальностью. В этих крайне тяжелых и воистину судьбоносных условиях благоразумные граждане и здоровые силы общества объединились во имя спасения государства и нации. Все свои усилия мобилизовали на вызволение народа из водоворота братоубийственной навязанной войны. На исторической 16-й сессии Верховного Совета, состоявшейся в ноябре 1992 года в древнем городе Худжанд, в этом направлении и прежде всего на пути прекращения кровопролития были сделаны первые шаги. С опорой на волю нашего народа и с уверенностью в светлое будущее нашей страны мы все свои силы, возможности мобилизовали на решение весьма тяжелых проблем в жизни государства и общества и защитили независимость и территориальную целостность государства. В тот крайне тяжелый период мы восстановили столпы и основы нашего молодого государства. Правоохранительные органы и другие парализованные органы государственной власти направили их деятельность на защиту интересов народа и служение независимому государству. То есть с целью защиты безопасности государства и общества мы создали национальную армию и другие компетентные структуры и органы, в том числе органы правопорядка и структуры исполнительной власти. Приняли и установили символы нашего независимого государства, в том числе государственный флаг, государственный герб. Приняли национальный гимн и Конституцию как путеводную звезду народного счастья. Наряду с этим мы, как одну из важнейших задач руководства государства и правительства, определили обеспечение возвращения на родину более 1 миллиона вынужденных беженцев и создание для них необходимых условий для жизни и за сравнительно короткий исторический отрезок времени
осуществили эту непростую задачу. Таким образом, в течение тех лет с опорой на волю и усилия нашего патриотически настроенного народа мы сумели устранить последствия гражданского противостояния. Благодаря установлению мира и спокойствия, обеспечению политической стабильности и укреплению национального единства мы осуществили конституционную реформу, отрегулировали деятельность всех ветвей власти и создали двухпалатный парламент. В этом процессе мы обеспечили переход к системе рыночной экономики, ввели различные формы собственности, национальную валюту, усовершенствовали систему государственного управления, реструктуризировали экономическую систему с учетом эффективного использования ресурсов, производственных возможностей и обслуживания, совершенствование финансовой и банковской системы, дали импульс развитию предпринимательства, улучшили инвестиционный климат и создали условия для развития социальных сфер. Принятые правительством страны меры позволили в течение 1997-2020 годов ежегодно обеспечивать рост национальной экономики и увеличить реальный рост валового внутреннего продукта в 5 раз. В период независимости страны были созданы и реконструированы более 1600 промышленных предприятий, более 2000 мегаватт новых энергетических мощностей, 2200 километров международных автомобильных дорог и построены и сданы в эксплуатацию 220 километров железных дорог. Были сданы в эксплуатацию 2 агрегата Рагунской гидроэлектростанции, которая по праву считается судьбоносным объектом века, залогом светлого будущего Таджикистана. До сегодняшнего дня на ней произведено более 1,6 миллиарда киловатт-часов электроэнергии. В результате ввода в действие новых мощностей устранено ограничение подачи электроэнергии в зимний период. В этот период число учащихся средних общеобразовательных учреждений увеличилось с 1 миллиона 325 тысяч в 1991 году до 2 миллионов 34 тысяч, а для их охвата учебы были завершены строительство и реконструкция 3030 средних общеобразовательных учреждений и дополнительных учебных корпусов с 651 тысячей посадочных мест. Также количество высших профессиональных учебных заведений выросло с 13 до 41, а число студентов с 69 300 в 1991 году до 227 тысяч. В сфере здравоохранения и социальной защиты населения в период государственной независимости было построено и сдано в эксплуатацию 1258 новых учреждений, а их общее число увеличилось с 2862 учреждений в 1991 году до 4369 учреждений в 2020. В период независимости страны денежные доходы населения выросли в 125 раз, а уровень бедности в республике снизился с 83% в 1999 году до 26,3%, а средняя продолжительность жизни увеличилась с 70 лет в 1991 до 75 лет. По сравнению с 1991 годом материнская смертность снизилась в 3,1 раза, а младенческая в 3,5. Мировое сообщество признает Таджикистан как государство, лидирующее в решении актуальных глобальных проблем, проводящее взвешенную и последовательную внешнюю политику, основанную на принципе открытых дверей. До сегодняшнего дня поддержаны и реализованы на международной арене 3 глобальные инициативы в сфере воды, выдвинутые Таджикистаном. В настоящее время 4-я инициатива нашей страны по международному десятилетию действий «Вода для устойчивого развития» 2018-2028 годы, принятая Организацией Объединенных Наций, реализуется на национальном, региональном и международном уровнях. Высокое чувство ответственности перед историей таджикской нации,
сегодняшней и будущей судьбой народа Таджикистана побуждает каждого из нас всем своим существом защищать независимость и свободу нашего государства. Наряду с этим мы обязаны знакомить подростков и молодежь, поколение, за которым будущее страны и народа, с историей нации, ее падениями и ее взлетами, тяжелым опытом построения национального государства, укреплять в их сознании высокое национальное чувство, чувство любви к родине и верности своему государству. Другой урок периода независимости заключается в том, что все чаяния и мечты каждого члена общества, созидательные планы и программы правительства страны будут осуществляться лишь в том случае, если мы станем настоящими хозяевами своей свободной и независимой Родины. Поэтому каждый просвещенный гражданин страны должен глубоко осознать, насколько важны независимость и свобода, национальное государство, мир и спокойствие, политическая стабильность и национальное единство, и вносить свой патриотический вклад в дело укрепления и развития системы демократической, правовой, светской государственности, принятую по желанию и воле народа Таджикистана. В эти дни наш наделенный чувством национальной гордости и патриотически настроенный народ во имя достойной встречи нашего великого национального праздника – 30-летия государственной независимости буквально всю страну превратил в арену созидательных строек, самоотверженного и плодотворного труда. Пользуясь случаем, я с искренностью от всей души выражаю признательность и благодарность всем жителям Таджикистана, будь то стар или млад, за сплоченный труд во имя благоустроенного будущего Родины и славы нашей нации. В то же время хочу повторно напомнить всем жителям страны один очень важный вопрос. Несмотря на осуществленные до сегодняшнего дня большие работы, все еще проблемы в жизни нашего народа есть, и они не все решены. Мы, все общество страны, должны сплоченно, с чувством высокого патриотизма, трудиться и прилагать усилия для обеспечения достойной жизни каждой семьи в нашем любимом Таджикистане. Мы должны стремиться к предотвращению угроз современного мира, особенно распространению инфекционных заболеваний, их нежелательных последствий на здоровье нации и сферы национальной экономики, для защиты продовольственной безопасности и достижения стратегических целей нашего государства. Принимая это во внимание, еще раз напоминаю, что мы должны с большой ответственностью, первостепенным значением относиться к вопросам подготовки социально-экономических сфер к предстоящему осенне-зимнему периоду. Заготовки товаров народного потребления, особенно пищевых продуктов, экономики и бережливости, в том числе экономии электроэнергии, одновременно соблюдение правил личной и общественной гигиены, санитарно-эпидемиологических требований. С учетом кризиса в мировой экономике, который сказывается и на Таджикистане, с целью предотвращения распространения заболевания коронавируса, мы должны воздерживаться от проведения всяких мероприятий и кампаний. Наряду с этим мы должны усилить и расширить созидательные работы по достойной встрече нашего великого национального праздника – 30-летия государственной независимости. С этими добрыми пожеланиями и намерениями еще раз искренне и от всей души поздравляю славный, наделенный чувством национальной гордости народ страны и наших зарубежных соотечественников с великим национальным праздником, Днем независимости. Желаю каждой семье, каждому дому, каждому жителю нашей Родины мира, спокойствия, благополучной жизни, счастья и новых свершений. С праздником свободы и независимости, дорогие соотечественники! Уважаемые телезрители, вашему вниманию был представлен текст поздравительного обращения лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона по случаю Дня
государственной независимости. Праздничный выпуск мы продолжаем в связи с празднованием 29-й годовщины государственной независимости нашей Родины на имя основателя мира и национального единства, лидера нации, нашего президента, уважаемого Эмомали Рахмона, продолжают поступать поздравительные телеграммы от его коллег, лидеров, глав государств, представляемых вашему вниманию. В поздравительной телеграмме президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина говорится: уважаемый Эмомали Шарипович, примите искренние поздравления по случаю национального праздника Дня независимости Республики Таджикистан. Ваша страна добилась значительных успехов в экономической и социальной сферах, играя конструктивную роль в региональных и международных делах. Отношения между Россией и Таджикистаном динамично развиваются в духе союзничества и стратегического партнерства. Расширяется двустороннее сотрудничество на различных направлениях. Это взаимодействие в рамках СНГ, ОДКБ, Шанхайской организации сотрудничества и других международных площадках. Уверен, что дальнейшее наращивание всего комплекса российско-таджикистанских связей отвечает коренным интересам дружественных народов, идет в русле упрочения стабильности и безопасности в Центральной Азии. От души желаю вам, уважаемый Эмомали Шарипович, крепкого здоровья, успехов всем гражданам Таджикистана, мира и благополучия. Председатель Китайской Народной Республики Си Цзиньпинь в своей поздравительной телеграмме на имя главы нашего государства пишет: уважаемый господин президент, по случаю 20-летия независимости Республики Таджикистан, позвольте мне от имени правительства и народа Китая, от себя лично, выразить вам, а также дружественному таджикскому народу сердечное поздравление и наилучшие пожелания. После вспышки эпидемии COVID-19 Китай и Таджикистан оказывают взаимную выручку и объединяют усилия для совместной защиты здоровья и жизни народов двух стран, что отражает основную суть китайско-таджикского сообщества, совместного развития и сообщества безопасности. Я уверен, совместными усилиями Китай и Таджикистан смогут одержать полную победу над этой эпидемией. С начала этого года мы с вами поддерживаем постоянные контакты посредством обмена письменными посланиями, а также телефонными звонками, провели углубленный обмен мнениями по вопросам развития двухсторонних отношений на фоне эпидемии. Я придаю большое значение развитию отношений между Китаем и Таджикистаном и намерен прилагать совместные с вами усилия, направленные на непрерывное поднятие китайско-таджикских отношений, всестороннего стратегического партнерства на более высокий уровень. В поздравительной телеграмме президента Соединенных Штатов Америки Дональда Трампа сказано: уважаемый господин президент, от имени народа Соединенных Штатов Америки выражаю вам и народу Таджикистана свои наилучшие пожелания по случаю празднования 29-й годовщины национальной независимости. Соединенные Штаты Америки поддерживают суверенитет, независимость и территориальную целостность вашей страны. Я желаю продолжения нашего партнерства в духе оказания содействия демократическому, стабильному и мирному Таджикистану, а также экономическому и региональному развитию. Выражаю надежду, что в условиях, когда мы вместе работаем во имя обеспечения реальной безопасности и устойчивого мира в Афганистане, а также его стабильности и самодостаточности, наше партнерство будет только развиваться. Мы и впредь будем поддерживать таджикский народ, в том числе в коллективной борьбе с COVID-19 и восстановлении экономики. Уверен, что наши две страны продолжат сотрудничество и в будущем. Генеральный секретарь Организации Объединенных Наций Антонио Гутерриш в своей телеграмме отмечает: ваше превосходительство, позвольте выразить народу Республики Таджикистан наши теплые поздравления по случаю празднования Дня независимости. Каждый член Организации Объединенных Наций имеет свою уникальную культуру и историю, а их разнообразие обогащает нашу организацию и наш мир. Участие вашей страны в деятельности Организации Объединенных Наций по всему спектру международной повестки дня является чрезвычайно важным. В этом году, в первом десятилетии действий по достижению целей в области
устойчивого развития, мы должны повысить наши коллективные амбиции в построении справедливой глобализации, которая работает для всех, и принять решительные меры по борьбе с изменениями климата. Во всех этих усилиях я рассчитываю на вклад и поддержку со стороны Таджикистана в нашем стремлении к более мирному, справедливому и устойчивому миру для всех. Уважаемые телезрители, мы продолжаем знакомить вас с текстом поздравительных посланий, которые вот буквально потоком поступают на имя нашего лидера, президента, уважаемого Эмомали Рахмона, по случаю Дня государственной независимости. В поздравительной телеграмме президента Республики Узбекистан Шавката Мирзиёева говорится следующее. Глубоко уважаемый Эмомали Шарипович, позвольте от имени многонационального народа Узбекистана и от себя лично искренне поздравить вас и братский народ Таджикистана с Днем независимости Республики Таджикистан. За годы независимости под вашим непосредственным руководством в Таджикистане осуществлены значительные комплексные реформы во всех сферах. Значительно повысился уровень жизни населения. В стране проводится огромная созидательная работа. Нас особо радует растущая роль и престиж Таджикистана в мировом сообществе. В частности, провозглашение по вашей инициативе нового десятилетия «Вода для устойчивого развития» в рамках Организации Объединенных Наций и успешное председательство страны на совещании по взаимодействию и мерам доверия в Азии являются ярким тому примером. В результате наших совместных усилий, открытого и дружественного диалога, конкретных договоренностей в последние годы вековое братство, добрососедство, вечная дружба между Узбекистаном и Таджикистаном вышли на качественно новый уровень. Стратегическое партнерство. Мы рады, что быстро растут объемы двусторонней торговли, реализуются перспективные инвестиционные проекты, расширяются наши связи в сфере транспорта, коммуникаций, отношений между регионами и особенно между столицами. Уверен, что предстоящие масштабные мероприятия с участием наших премьер-министров, культурные и гуманитарные обмены, несомненно, заложат прочную основу для формирования новой повестки узбекско-таджикских отношений, основательной подготовки к предстоящим совместным встречам на высшем уровне. Пользуясь случаем, мой дорогой брат Эмомали Шарипович, желаю вам крепкого здоровья, семейного счастья, новых свершений вашей ответственной государственной деятельности, ну а дружественному народу Таджикистана мира, благополучия, устойчивого развития. Это была телеграмма президента Узбекистана Шавката Мирзиёева. Президент Кыргызской республики Сооронбай Жээнбеков направил следующую поздравительную телеграмму. Уважаемый Эмомали Рахмон, от имени народа Кыргызской республики, от себя лично, сердечно поздравляю вас и народ Таджикистана с Днем независимости Республики Таджикистан. Со дня обретения независимости Таджикистан под вашим мудрым руководством достиг значительных успехов в социально-экономическом направлении. Уверен, наши усилия, направленные на развитие кыргызско-таджикских отношений, придадут серьезный импульс дальнейшему расширению взаимовыгодного сотрудничества между двумя государствами. Я верю, мы сможем использовать все возможности для достижения поставленных целей во имя счастливого будущего и мирной жизни наших братских народов. Желаю вам, уважаемый Эмомали Рахмон, вашей семье крепкого здоровья, счастья, успехов в вашей деятельности, ну а народу Таджикистана мира и процветания. В поздравительном послании Нурсултана Назарбаева, первого президента Республики Казахстан, Елбасы, отмечено: уважаемый Эмомали Шарипович, примите сердечные поздравления по случаю государственного праздника Республики Таджикистан, Дня независимости, на пути укрепления своего суверенитета и безопасности, политических и социально-экономических преобразований Таджикистан уверенно движется вперед. Убежден, под вашим руководством ваша страна достигнет еще больших успехов, станет развитым и процветающим государством. Отношения между Казахстаном и Таджикистаном являются ярким примером дружественных и взаимовыгодных связей. Уверен, сотрудничество двух государств поднимется на новый, небывалый в истории этап и будет развиваться в духе всестороннего партнерства. Пользуясь этой приятной возможностью, желаю
Желаю вам, уважаемый Эмомали Шарипович, крепкого здоровья, больших успехов братскому народу Таджикистана, мира и благополучия. Уважаемые телезрители, мы продолжаем знакомить вас с телеграммами, которые поступают в адрес президента Республики Таджикистан, нашего лидера, по случаю Дня государственной независимости. Президент Республики Казахстан Касым-Жомарт Токаев в своей поздравительной телеграмме сказал: уважаемый Эмомали Шарипович, примите сердечные поздравления по случаю Дня независимости Республики Таджикистан. За годы суверенитета летопись государственности вашей страны пополнилась яркими достижениями и яркими событиями. Под вашим эффективным руководством Таджикистан успешно претворяет в жизнь важные преобразования, направленные на обеспечение устойчивого роста, модернизацию экономики, повышение авторитета на международной арене. В Казахстане искренне рады успехам братского Таджикистана, придавая большое значение укреплению дружбы, всестороннего сотрудничества между нашими странами. Уверен, активный политический диалог на высшем уровне будет и впредь служить прочной основой дальнейшего углубления казахско-таджикского стратегического партнерства. Желаю вам, уважаемый Эмомали Шарипович, новых свершений вашей государственной деятельности, братскому народу Таджикистана, благополучия и процветания. Президент Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов в своей поздравительной телеграмме пишет следующее. Уважаемый Эмомали Шарипович, от имени народа и правительства Туркменистана, от себя лично направляю вам и в вашем лице всему народу вашей страны сердечные поздравления и наилучшие пожелания по случаю Дня независимости Республики Таджикистан. Отрадно отметить успехи вашей страны, достигнутые за годы независимости в политической, экономической и социальной сферах, также высокий уровень развития взаимовыгодных отношений, сложившихся между нашими странами. Твердо убежден, неизменная приверженность Туркменистана и Таджикистана к дальнейшему расширению и углублению межгосударственного диалога отвечает интересам народов двух стран. Пользуясь настоящей возможностью, желаю вам, уважаемый Эмомали Шарипович, крепкого здоровья, счастья, благополучия, дружественному народу Республики Таджикистан, мира, дальнейшего прогресса и процветания. Президент Азербайджанской Республики Ильхам Алиев в своей поздравительной телеграмме пишет следующее. Уважаемый Эмомали Шарипович, от своего имени и от имени народа Азербайджана искренне поздравляю вас и в вашем лице весь народ с национальным праздником страны, Днем независимости. Мы радуемся укреплению государственной независимости дружественного Таджикистана, его достижениям в области социально-экономического развития и росту его авторитета на международной арене. Наши страны объединяют традиционные отношения, дружбы и сотрудничества. Верю, что наши двусторонние отношения, основанные на взаимном доверии, поддержки, будут и дальше развиваться и укрепляться в соответствии с волей наших народов. Хочу подчеркнуть солидарность азербайджанского народа с дружественным народом Таджикистана в борьбе с пандемией, с COVID-19, с которой столкнулся сегодня весь мир. Уважаемый Эмомали Шарипович, в этот благоприятный день желаю вам всего самого наилучшего. Республике Таджикистан благополучия и процветания. Президент Республики Беларусь Александр Лукашенко направил следующую поздравительную телеграмму. Уважаемый Эмомали Шарипович, искренне поздравляю вас и в вашем лице всех жителей Таджикистана с Днем государственной независимости. Руководствуясь принципами дружбы, уважения и доверия, наши страны динамично развивают сотрудничество по всем направлениям, активно продвигаются политический диалог, успешно реализуются перспективные проекты в торгово-экономической и гуманитарной областях, расширяется конструктивное взаимодействие в рамках международных и региональных организаций. Уверен, партнерские отношения между Республикой Беларусь и Республикой Таджикистан будут и далее укрепляться на благо наших народов. Пользуясь возможностью, хотел бы пожелать вам, уважаемый Эмомали Шарипович, доброго здоровья, плодотворной работы на высшем государственном посту, а вашим соотечественникам мира и стабильности. В поздравительном послании президента Республики Франции Эммануэля
Эммануэля Макрона говорится следующее. Господин президент, по случаю национального праздника Таджикистана я от всей души поздравляю вас. Я искренне надеюсь, меры, принятые властями Таджикистана по сдерживанию пандемии и ограничению ее экономических последствий, принесут свои плоды. Вы можете рассчитывать на готовность Франции и дальше делиться своим опытом с Таджикистаном и мобилизовать международную помощь в его пользу. И будьте уверены в моей решимости реализовать те направления, которые мы определили во время вашего визита во Францию 9 ноября прошлого года для развития наших обменов, в частности, в областях промышленности, авиационной безопасности, а также возобновляемых источников энергии, общественного здравоохранения и розничной торговли. Прошу вас, господин президент, принять уверение в моем глубоком уважении и наилучших воспоминаниях. Президент Исламской Республики Пакистан доктор Ариф Алви направил следующую поздравительную телеграмму нашему президенту. Ваше превосходительство, для меня огромная честь направить вам, ваше превосходительство, свои теплые, искренние поздравления по случаю Дня государственной независимости Таджикистана. Таджикистан и Пакистан пользуются плодами искренних и братских связей, основанных на взаимном уважении и доверии. Пакистан глубоко заинтересован в дальнейшем укреплении и многогранности этих связей во благо двух наших братских народов. Уверен, что в рамках совместного сотрудничества мы и в будущем направим свои усилия на достижение этой благой цели и еще больше укрепим наши существующие двусторонние отношения высокого уровня. Пользуясь удобным случаем, желаю вам, ваше превосходительство, крепкого здоровья, счастья и благополучия, братскому народу Таджикистана, дальнейшего продвижения на пути прогресса и успехов. Прошу принять, ваше превосходительство, мое особое и высокое уважение. Президент Федеративной Республики Германия Франк-Вальтер Штайнмайер направил следующий поздравительный текст президенту Таджикистана. Господин президент, по случаю Дня независимости Республики Таджикистан шлю вам и таджикскому народу наши сердечные поздравления. Пандемия COVID-19, которая ставит перед нами огромные задачи, сейчас лишний раз подчеркивает важность конструктивного международного сотрудничества. И в эти непростые времена Германия и далее будет оставаться надежным партнером Таджикистана как в рамках реализации стратегии ЕС по Центральной Азии, а также по линии новой инициативы в области климата и безопасности «Зеленая Центральная Азия». Вам лично и таджикскому народу желаю всего наилучшего, мира и благополучия. Серджио Маттарелла, президент Итальянской Республики, в своем поздравительном послании отмечает: ваше превосходительство, по случаю празднования национального праздника от имени итальянского народа и от себя лично направляю вам и всем гражданам Республики Таджикистан свои самые сердечные поздравления. В контексте всевозрастающего внимания Итальянской Республики к Центральной Азии Душанбе и Рим связывают искренние дружественные связи, являющиеся прочной основой дальнейшего развития отношений как в политической, так и в экономической, культурной сферах, в том числе в рамках многостороннего сотрудничества. В этом духе возобновляю свои искренние пожелания благополучия вам, процветания дружественному народу Республики Таджикистан. В поздравительной телеграмме президента Исламской Республики Иран Хасана Рухани говорится: уважаемый президент Республики Таджикистан Эмомали Рахмон, искренне поздравляю вас и народ вашей страны с наступлением 29-й годовщины независимости Республики Таджикистан. Исламская Республика Иран проявляет постоянный интерес к еще большему развитию и укреплению отношений двух наших идентичных по культуре и языку стран во всех двухсторонних и многосторонних сферах сотрудничества. В нынешних условиях, создавшихся в результате мирового коронавирусного кризиса, ответственным лицам двух стран необходимо еще более сосредоточить усилия для развития сотрудничества в целях устранения экономических проблем в регионе и обмена опытом в борьбе с этой болезнью. Надеюсь, что в свете взаимопонимания и совместных усилий мы станем свидетелями еще большего развития двухсторонних отношений на основе взаимовыгодных интересов, а также укрепления и развития регионального мира
и безопасности. Прошу Всевышнего здоровья и успехов Его превосходительству, а народу Республики Таджикистан всевозрастающего авторитета и почтения. Президент Республики Турция Реджеп Таyyip Эрдоган в своем поздравительном послании на имя лидера нации отмечает: уважаемый господин президент, лично от своего имени, от имени турецкого народа сердечно поздравляю вас и дружественный таджикский народ по случаю Дня независимости Республики Таджикистан. Вполне уверен, совместными усилиями мы и впредь будем развивать и поднимем на более высокий уровень близкие, дружественные отношения, которые вытекают из общих ценностей наших народов. Пользуясь случаем, желаю его превосходительству здоровья и счастья, а дружественному народу Таджикистана развития и благополучия. Президент Республики Корея Мун Чжэ Ин в своем поздравлении в адрес президента Республики Таджикистан пишет: «Ваше превосходительство, передаю вам и дружественному народу Таджикистана самые искренние поздравления по случаю Дня независимости. Республика Таджикистан является важным партнером в новой северной политике, которую проводит наше правительство, и ценным другом, который поможет достичь мира и общего процветания на Евразийском континенте. Я надеюсь, что отношения между нашими странами, основанные на дружбе и сотрудничестве, будут и далее взаимовыгодно углубляться и развиваться с ориентацией на будущее. Мы рады. Наши страны тесно сотрудничают в гуманитарной сфере, поскольку сейчас мир борется с пандемией COVID-19. Желаю, чтобы Таджикистан как можно скорее преодолел кризис, связанный с распространением ковида под вашим руководством. Ваше превосходительство, примите мои сердечные поздравления, пожелания здоровья, успехов, бесконечного развития Республики Таджикистан. Поздравительные телеграммы в адрес президента Республики Таджикистан, лидера нации, уважаемого Эмомали Рахмона по случаю Дня государственной независимости Таджикистана продолжают поступать. Лишь некоторые из них вы видите, уважаемые телезрители, мы успели зачитать вам. В следующем выпуске новостей в 20:30 мои коллеги прочтут и те, которые не перестают поступать в адрес нашего президента, ну а мы их получаем из пресс-службы главы государства. Уважаемые телезрители, это самые главные новости к этому часу. Я благодарю вас за внимание. Оставайтесь с нами.